Не оформил ОСАГО — штраф. Водителей каких регионов начнут наказывать рублем с сегодняшнего дня? В Якутске снижается количество преступлений в сфере мошенничества. Все же остаются способы, на которые чаще всего попадают доверчивые граждане. Качество водопроводной воды в Нерюнгри. Как решить проблему с грязной водой из крана? Здравствуйте! В эфире новости, в студии Юлия Великодная. В Россию разрешили ввозить 3 препарата от рака. Разрешение действует с сегодняшнего дня и до 30 апреля следующего года. Это 3 препарата Эуденцела, Элтрапулденцела и Спанликор-Темплоцела. Они используются для иммунотерапии, онкозаболевания, а также лечения острой лимфобластной лейкемии. Министерство экономического развития России обязано уведомить о введении временного порядка импорта лекарств Евразийскую экономическую комиссию. С сегодняшнего дня столичные автовладельцы, не оформившие ОСАГО, начнут получать штрафы. Выявлять нарушителей будут специальные камеры, установленные на дорогах. Первопроходцами в этом смысле окажутся водители в Москве и Подмосковье. Позже такие камеры установят и в других субъектах федерации. Предположительно, сумма взыскания составит до 800 рублей. Ограничений на количество выписанных штрафов не предусмотрено. То есть те, кто ездит без страховки, будут получать их каждый раз, когда нарушение будет зафиксировано камерой. В Якутске снижается количество преступлений в сфере мошенничества. Тем не менее, хищение денег путем обмана или злоупотребления доверием продолжаются. Злоумышленники используют 4 основных способа мошенничества. Первый – в сфере аренды недвижимости, когда по просьбе арендодателя потерпевший перечисляет первоначальный взнос за несуществующую квартиру. Второй способ – создание фиктивных интернет-магазинов. Третий способ – в сфере продажи товара по объявлениям, когда покупатели отправляют продавцу фиктивный скриншот о том, что деньги перечислены на карту продавца. Четвертый способ, когда у потерпевшего обманом выманивают данные его банковской карты и снимают деньги со счета. Что касается хищения денег с банковских карт, то не нужно говорить коды, которые приходят вам с помощью СМС-сообщений, никому, даже сотрудникам банка. Если вы заказываете какой-либо товар по интернет-магазину, то необходимо перепроверить этот интернет-магазин по отзывам. Если вы продаете какой-то товар на через интернет-сайт, то не нужно верить никаким скриншотам о том, что вам произвели оплату, а необходимо убедиться с помощью СМС-сообщения об оплате. Сотрудники МЧС в Мирном вместе с администрацией города провели профилактику по противопожарной защите мест проживания малообеспеченных, социально неадаптированных и малообеспеченных групп населения. Специалисты посетили более 30 семей, у 12 из них установлены автономные пожарные извещатели. Администрация Мирного планирует установить такие датчики во все деревянные дома города. Срабатывает он элементарно, поступает, допустим, где-то замыкание, какое-то возгорание, даже когда курят люди, дым, у нас поступает датчик, и получается у нас сработка. То есть он начинает звуковое извещение очень довольно-таки сильно, при котором человек даже в сонном состоянии однозначно проснется. Те, которые в трудной жизненной ситуации, они понимают с пониманием, потому что люди работают на низкооплачиваемой работе, которых не хватает средств даже, допустим, сделать какой-то элементарный ремонт дома, то есть не хватает средств, дети у них остаются дома одни, поэтому они по большому счету с пониманием относятся. Качество водопроводной воды в Нерюнгри – вопрос острый и часто обсуждаемый. Столкнувшись с грязной водой, жильцы терпеливо сливают непригодную жидкость. Разбираться с вопросом и жаловаться готовы не все. Как же решить проблему? Ответ на этот вопрос постаралась найти Екатерина Павлова. Всем известно, что вода является самым важным источником жизни. Чтобы человеку оставаться здоровым, ему необходимо каждый день выпивать около 2 литров чистой жидкости. Но что делать, если вода в кране непригодна не только для питья, но и для других нужд? Жители Нерюнгринского района в соцсетях активно распространили информацию о том, что из кранов течет грязная вода. И о том, чтобы пить ее, не идет и речи. Люди не рискуют мыть ею даже руки. После планового отключения горячей воды и периодически холодная вода идет грязная. И вот бывает осадок прямо вот в ванной остается. Обращались к управляющему дома. Она сказала, что
обращалась в администрацию, но без письменных каких-то заявлений этот вопрос решаться не будет. О сложившейся ситуации местные предприятия, отвечающие за подачу воды, прекрасно знают, но дать видеокомментарии отказываются, по всей видимости, не решаясь брать ответственность на себя, и переводят стрелки от управляющих компаний к водоканалу, от водоканала к городской теплоналадке, от теплоналадки к управлению городского хозяйства. Вода всегда должна быть чистой, без запаха и привкуса. Это прописано в санитарных нормах. Информация об инстанциях, куда жаловаться, если грязная вода течет из крана, должна быть у каждого. Если появление ржавчины в воде не сопряжено с плановыми работами, идем с претензией в управляющую компанию. Если управляющая компания игнорирует претензии граждан или же проблема продолжается в течение длительного периода времени, то большую эффективность принесет подача жалобы в ресурсоснабжающую структуру. В такой ситуации будут проведены необходимые анализы для выяснения причины загрязнения. Если же и здесь нам не помогают, идем в Роспотребнадзор и правоохранительные органы. Источники водоснабжения у нас находятся на довольно-таки высоком уровне. И качество воды, которая непосредственно забирается из источника водоснабжения, а у нас, как известно, все источники – это скважины. Качество данной воды весьма на высоком уровне. А что касается сетей, да, сети, конечно, требуют проведения регулярных осмотров, ремонтов. И вполне вероятно, что загрязнение, если оно действительно имеет место быть, оно в первую очередь связано с состоянием сетей, с проведением каких-то профилактических ремонтных работ, которые выполняются сейчас вот в этот период. Ситуаций, когда идет грязная вода из крана, бывает много. Некоторые из них временные и проходят через несколько дней, а другие требуют безотлагательных действий. Ведь состояние водопроводной воды оказывает воздействие на наше здоровье. Какая же причина повлияла на качество воды в этот раз? Кто виноват и сделают ли перерасчет жильцам за воду ненадлежащего качества? Продолжим разбираться. На этой неделе, как нам сообщили, запланировано совещание управления городского хозяйства с управляющими компаниями и предприятиями, где будут решать данную проблему. Екатерина Павлова, Аяла Мосов, Нерюнгри. Кто предпочитает покупки в интернете, появилась возможность заплатить пошлину за ввоз дорогого товара уже при оформлении заказа на сайте. В ноябре Федеральная таможенная служба и Почта России запустят пилотный проект. Уполномоченный экономический оператор в этом случае сам перечислит деньги за посылку в бюджет. Пилотный проект подготавливает потребителей к тому, что порог беспошлинного ввоза купленных за границей товаров с 1 января следующего года снизится вдвое, с 1000 до 500 евро. В рублях по нынешнему курсу это примерно 37 тысяч рублей. В Токио открыли первое зарубежное представительство Дальневосточного федерального университета в японском университете Токай. В торжественном мероприятии принял участие заместитель председателя правительства России, полномочный представитель президента в ДВФО Юрий Трутнев. Создание нового подразделения позволит расширить академические связи, запустить совместные образовательные программы и укрепить связи между странами. Предполагается, что офис ДВФУ в Токио будет выполнять функции навигатора образовательного сотрудничества России и Японии. Теперь обратиться через мобильное приложение «Наша Якутия». Каждый житель республики может удобным для себя способом решить весьма широкий круг вопросов. Помимо коммунальных вопросов, это и покупка некачественного товара или просроченных продуктов, нарушение правил дорожного движения, проблемы связи и интернета и многое другое. На решение поданных через приложение или сайт заявок органам государственной и муниципальной власти дается 10 дней. При подаче заявки нужно указать место и время нарушения. Также нужно прикрепить фото или видео. В данное время еженедельно поступает около 20 обращений разного характера от жителей республики. Скачать бесплатное мобильное приложение «Наша Якутия» можно с Play Market и App Store. Конечно, такие глобальные проблемы, как строительство моста через реку Лена, через данное мобильное приложение невозможно решить. Именно, я еще раз подчеркиваю, повседневные проблемы, с которыми мы встречаемся каждый день. Приложение «Наша Якутия» мы распространяем по всем нашим улусам и районам, но в основном, конечно, где сейчас хороший интернет. Это в первую очередь такие крупные города, как Мирный, Ленск, Алдан и Нерюнгри, где уже давно есть хороший интернет, и граждане свободно могут пользоваться мобильной связью.
В Якутске ужесточится контроль за уборкой дорог и тротуаров. Ведут новый регламент, по которому повысится ответственность начальников управ. Будут определены зоны ответственности между территориальными органами. Управам передадут полномочия по уборке тротуаров, внутридворовых территорий, внутриквартальных проездов. Также будет пересмотрена периодичность уборки, в том числе на магистральных улицах с автобусным движением. К каждой зоне ответственности и территории будут подходить индивидуально. Сейчас на данный момент осуществление за уборкой улиц и тротуаров отвечает МКУ СГХ, но я думаю, в скором времени, сейчас рассматривается этот вопрос, данные функции будут переведены. На данный момент разрабатываются санитарные карты, где будет определена зона ответственности между территориальными органами, это то есть управы, управляющие компании и службы эксплуатации городского хозяйства. После трехлетнего перерыва на сцене Русского драматического театра покажут «Созвездие Марии». Музыкально-драматический спектакль в постановке Андрея Борисова зрители смогут посмотреть 3, 4 и 5 ноября. История любви молодой супружеской пары дворянки Марии и военного моряка Василия Прочинщевых, на чью долю выпали испытания Великой Северной экспедиции, впервые была написана в поэме, а затем в пьесе драматурга и писателя Владимира Федорова. Напомним, в 2014 году кинокомпания «Кара Продакшн», вдохновленная спектаклем, заключила контракт с авторами на создание художественного фильма. Первая его премьера состоялась в июне этого года. В сюжете мы постарались вообще как раз вот никаких изменений не делать, а оставить именно вот основу, именно ту, которая была изначально заложена. Другой вопрос, то, что мы постарались немного, скажем так, добавить качества в работе, конкретно в показе спектакля, да, ну там технические какие-то моменты есть, да. Опять же, мы постарались вернуть именно изначально то количество тех же гардемаринов, которое было, к примеру, у нас на представлении, вот именно на премьере в Москве на Днях Якутии. Оставайтесь с нами.